Программа «Пациент» в эфире. Здравствуйте. Профессия врача актуальна во все времена, потому что врачи заботятся о других, спасают пострадавших и помогают в реабилитации после тяжелых травм и заболеваний, облегчая путь восстановления. Без медицины средняя продолжительность жизни была бы в 2-3 раза ниже, а люди умирали бы в муках. Врачи облегчают боль, устраняют симптомы и причины заболеваний. Поэтому привлечение квалифицированных специалистов в отрасль здравоохранения – приоритетная задача профильного министерства. В сегодняшней передаче мы хотим познакомить вас с молодым доктором, с сердечно-сосудистым хирургом Анри Арнаутом. Он уже около 5 лет работает в республиканской больнице. Забегая вперед, скажу, что впервые в Абхазии он провел уникальную операцию по удалению бляшки в сонной артерии. Арнаут Андрей Григорьевич, лейтенант медицинской службы, врач-хирург. Родился в селе Лыхны, окончил местную школу и поступил в военно-медицинскую академию имени Кирова в Санкт-Петербурге по специальности лечебное дело. Проходил интернатуру в хирургическом отделении военного госпиталя Министерства обороны Абхазии. Затем прошел клиническую ординатуру в военно-медицинской академии в Санкт-Петербурге. В общей сложности отучился 9 лет, при этом сам говорит, что врачи должны учиться на протяжении всей жизни. В нашей семье врачей нет, но ближайшие родственники есть врачи, медики, да, но это не династия, это абсолютно личный выбор. Оно приходит само по себе. Явно вот такого конкретной причины нет, это однозначно, это интерес. В школьное время приходит интерес вообще к анатомии человека. И после этого интерес уже к любовь к врачеванию, в лечении пациентов, это уже с годами приходит. На самом деле в школьном возрасте я хочу быть врачом, конкретно это не знаю причины, да, почему так хочет человек. Это все приходит с годами, со временем. Но чтобы стать доктором, чтобы стать врачом или медиком, нужно проявлять усердно быть терпеливым и человеколюбие, только так. К этому пришел только по личному, так скажем, желанию. Молодой человек выбрал себе специализацию сердечно-сосудистого хирурга. Эта специальность условно имеет 2 направления – кардиохирургия и сосудистая хирургия. Сердечно-сосудистый хирург занимается вопросами диагностики, лечения и профилактики заболеваний сердца и кровеносных сосудов, а также их послеоперационных лечением. Интерес к этой специализации у меня появился не сразу. Только к середине учебы я понял, чему хочу посвятить свою жизнь, говорит Анри. Это интересно. Сложно, интересно. Есть свои нюансы, специфики в этой работе. На самом деле сосудистая хирургия, любовь к ней пришла с 4-го курса, с переходом на 5-й курс, когда уже началась сама обучение, самой этой специализации. Она на базе общей госпитальной хирургии проходила. Мы, естественно, когда учимся, да, с 1-го курса, мы выбираем для себя специальность. Кто хотел бы кем стать, да, то есть кто-то нейрохирургом, кто-то кардиохирургом. Конечно, при появлении новых предметов у человека появляется какой-то интерес к этому. При появлении сосудистой, сердечно-сосудистой хирургии, я думаю, обучению, конечно, большой интерес к этому пришел, и, естественно, на кружки, и ходил, и, в общем, и научные работы, студенческие года. И все, с 4-го, 5-го курса любовь к этой профессии. Теперь мы здесь все это приумножаем. После учебы молодой специалист начал работать в Центральной республиканской больнице в отделении сосудистой хирургии. Уже 5-й год он со своими коллегами успешно оперирует и проводит сложные операции. За это время он провел уже около 500 операций. К нам приходили пациенты и первичные, которые первый раз обращались к нам. В силу разных возможностей наших в плане диагностики и лечения некоторых пациентов отправляли в Россию на лечение. Далее, при лечении, обследовании там некоторые пациенты приходили обратно к нам, мы их тоже здесь оперировали. Естественно, вполне в рамках наших возможностей и диагностики, и лечения.
ну, я имею в виду в расходных материалах и так далее. Виды операций, если в общем разделять, это артериальные и венозные операции. Венозные мы в полном объеме здесь оказываем помощь. Это удаление варикозных вен, в том числе и лазерные операции, современный метод лечения, который на сегодняшний день есть. И артериальные – это шунтирующие и протезирующие операции, экстренные операции в плане, связанные с повреждениями сосудов, огнестрельных ранений, ножевых ранений, да и вообще бытовых ранений сосудов, которые мы здесь полноценно оказываем в этом плане помощь. Артериальные операции, также шунтирующие по поводу заболеваний, всем нам известным, атеросклероз. Атеросклероз – это бляшки, которые появляются в просвете сосудов с прогрессированием этой болезни, с сужением и окклюзией, то есть забитости этих сосудов, мы, естественно, выполняем эти операции. Спасаем пациентов от гангрен конечностей, да, вот, чтобы у людей ампутации не выполнялись. Также спасаем от конечностей верхних, нижних конечностей. Вот такие вот операции. Сосудистые болезни – огромная группа заболеваний, связанных с поражением артерий, вен, капилляров разного характера и степени выраженности. Они существенно ограничивают возможности человека и ухудшают качество его жизни. Большая часть заболеваний не может быть полностью вылечена, поэтому требуется регулярный контроль над активностью патологического процесса и курсовая терапия. Это позволяет замедлить прогрессирование болезни и предупредить серьезное осложнение. Практически все виды операций, связанных с сосудами, выполняются здесь, в республиканской больнице, за исключением тех, которые требуют высокотехнологическое инновационное оборудование. В силу технических в плане оборудования, я имею в виду, мы не можем выполнять такие операции высокотехнологические в плане эндоваскулярной хирургии. Эндоваскулярные я имею в виду стентирование, баллонной ангиопластики, то есть это такие современные методы лечения, не операционно, скажем так, выполняемые в больших клиниках мира. Это стентирование. Стенты ставят не только, как нам известно, в сосудах сердца, но и в сосудах нижних конечностей, в крупных сосудах аорты и верхних конечностей, в том числе в сосудах шеи. Вот такие операции мы пока не можем, потому что технология нужна, нужен большой, так скажем, дорогой очень ангиографическую стойку, которая позволяет полноценно выполнять эти процедуры, операции, имея при этом расходный материал, дорогостоящий, к сожалению. Ну а все остальное вы... Все остальное, значит, открытые операции мы практически выполняем, начиная от аортобедренных шунтирований, бедренно-подколенных шунтирований, то есть я это имею в виду операции на сосудах, которые расположены в области забрюшина, то есть глубоко, да, также в конечности сосуда. Мы выполняем это в полном объеме. Но отягощенных, я имею в виду с наличием тяжелых сопутствующих заболеваний, я имею в виду в наличии проблем с сердцем, да, серьезных проблем, мы, к сожалению, таких пациентов не оперируем. На первом этапе нужно таким пациентам выполнение операции на сосудах сердца, на сосудах шеи, а далее уже, вот как вы ранее задавали вопрос, с России уже приезжают к нам. Вторым этапом мы уже занимаемся конечностями тоже. Вы знаете, одни из самых сложных случаев являются не плановые, а экстренные хирургические вмешательства. Это имеется в виду повреждения, огнестрельные ранения сосудов, также сложные случаи, связанные с бытовой травмой сосудов. Вот такие сложные случаи у нас были неоднократно. Слава Богу, мы с этими проблемами справлялись и справляемся по сей день. Это повреждение бедренных артерий, повреждение плечевых артерий, с развитием массивного кровотечения, с которым мы успешно справляемся в нашей больнице. Лечить человека, спасать ему жизнь – это ответственная и непростая задача. Хороший врач, терпеливая, внимательная медсестра – это люди, которые, выполняя свою работу, улучшают здоровье и дают надежду человеку. При этом они оставляют больным частичку себя и своего сердца. Именно так отзываются пациенты о своем лечащем враче и о персонале в целом. Вена узика хцон уже лет 20 при капельнице хозом на закон. Нас научкон эксанай, браданай, сан, вот
точный диагноз лупергон, облисоизит. Вы, как рисайт, хаги самым, чакбуза, ваздахму. يخجي الناس صوت أشوف زمان ده بريبسي يقو بتيك حمزر شو زحوط يريد جا براتش فبريق واس تخمر بميتستروم وده سانيتاركوما يخوان دفتاك يمتير بصوت يرجود هميسيسترس فبرا 24 часа خجي خو Случай был тяжелый, действительно. У него была проблема забита сосуды подвздошных артерий, начиная от аорты до паха, до бедренной артерии. В его случае самое оптимальное было бы лечение выполнения аорто-бедренного шунтирования. Очень сложная хирургическая реконструкция. К сожалению, значит, могу сказать, не все клиники в России такие операции выполняют, только большие сосудистые центры, в том числе уже и у нас. Можем тоже начинать хотя бы с таких объемов выполнения операций. С точки зрения доктора, пациент ощущает себя удовлетворительно. Сегодня мы его будем готовить к выписке. Я не мог в последнее время ходить, у меня сосуды. Обе ноги отказывают, ходить 10 метров больше не получалось, еле-еле. И вот обратился я к Андрею Григорьевичу. Куда вы до этого обращались? В Сочи дважды, потом в Сочи направили меня в Краснодар, сказали, где шунтирование делал в Краснодаре, туда направили. В Краснодаре откладывали, какую-то причину находили, то что-то такое, раз, два, три, я не знаю, мне надоело, я приехал сюда. И вот, пожалуйста, результат. Прекрасный результат, нога не болит, прооперировал. Сложную, очень сложную операцию он сделал. Вот, рядом, вы, наверное, знаете уже, рядом прооперировал тоже товарища. Операция шла 8 часов. Это не шутка. 8 часов операция удачно, сегодня его выписывают. И меня, надеюсь, сегодня выпишут. А вы как себя сейчас чувствуете? Ну, хорошо чувствую. Правда, левая нога у меня болит, но левая, он сразу, Арнаут не стал обе оперировать. Вот, немножко проблемы. Поэтому правую прооперировал, правая мне абсолютно не болит. Болит только шов, рана. Ножом задетая, конечно, будет болеть. А потом через месяц поэтапно будет левую оперировать. А на сегодняшний день я чувствую, со стороны правой ноги чувствую хорошо. Ну, вы довольны? Доволен, не то слово. Очень знающий свою профессию, свою работу, таких врачей мы имеем. У меня проблемы со спиной тоже, грыжа. Тоже уладили, там блокаду сделали, все. Потом, вот к Арнауту. Арнаут сделал, пожалуйста, видите, как хожу. Я вот столько не мог ходить. Вот сейчас вот сколько я прошелся, ходил, но надо было мне вот это расстояние проходить 1 час. А я сейчас за 2 минуты прошел. Ни в чем не уступают российским врачам. А у нас мода такая, что мы, вот если поедем в Сочи, в Краснодар, там лучше оперируют. Ничего подобного. У нас 100 раз лучше, пускай наш народ знает. Вот таких врачей мы имеем. Спасибо, я очень благодарен. У данного пациента диагноз назывался атеросклероз артерии нижних конечностей, окклюзия поверхностной бедренной артерии, боли покоя, хроническая артериальная недостаточность 3-й стадии. Этому пациенту выполнили бедренно-подколенное шунтирование. Если говорить по-простому, забитый участок сосуда мы ее обошли искусственным материалом, протезом. И, конечно, после операции будут боли в конечности по ходу послеоперационных ран. Но это со временем все это пройдет. Шунт сам функционирует, стопа, конечность теплая, без боли. В общем, все хорошо. А вторую ногу? Вторую ногу мы будем выполнять где-то через 4-6 недель в плановом порядке. У него тоже там забиты сосуды бляшками холестериновыми в конечности. Примерно такой же объем мы и планируем. Выполнение то же самое бедренно-подколенного шунтирования. Рядом с нами лежал молодой человек. Он очень сильно порезался стеклом. Пока его довозили сюда, вот до больницы, он много раз терял сознание. И даже стоял вопрос, чтобы ему ампутировать руку.
Он зашил ему сухожилия, он зашил ему нервы. Он все сделал, и сегодня его выписали, он ушел, у него работают пальцы. Он здоровый, ему 23 года. Я очень благодарна, и пусть все знают, какой есть у нас врач в Абхазии. Арнаут Анри Григорьевич. Просто чудо с золотыми руками врач. К болезням сосудов относят заболевания лимфов и вен, которые сопровождаются их воспалением или же закупоркой. При поражении сосудов в питаемых ими областях существенно нарушается кровообращение, возникает дефицит питательных веществ и кислорода. Это и определяет тяжесть болезни, а также ее основные проявления. Обычно нарушение нормального состояния сосудов – прямое следствие неправильного образа жизни и множества различных заболеваний, включая эндокринные расстройства и патологии сердечно-сосудистой системы. Все эти болезни могут долго оставаться незамеченными, постепенно прогрессируя. При этом начинаются существенные расстройства кровообращения, которые могут привести к необходимости операции и даже инвалидности. Если вы обнаружили у себя сосудистые звездочки на ногах, подкожное расширение вен, отечность ног, боли в ногах при ходьбе, зябкость стоп, то срочно обращайтесь к доктору. Все эти симптомы говорят о проблемах с сосудами. Чаще всего наша проблема в сосудистой хирургии это является болезнь атеросклероз, хроническое заболевание, которое вызывает сужение этих сосудов. Впоследствии вызываемые тяжелые такие исходы болезни, как инфаркт, как инсульт, как гангрена. Чтобы избежать этой ситуации, явной конкретной причины еще не выяснены, не изучены. Но есть, скажем так, такие общие темы профилактические, как проводить профилактику, это предрасполагающие факторы. Это, естественно, курение, это вес, который пациенты имеют, особенно малоподвижный образ жизни, который мы в последнее время в социальном плане проводим люди. И это один из предрасполагающих факторов. Сахарный диабет тоже сильно влияет. Это уже отдельная тема разговоров в плане сосудистых каких-то поражений. Основная профилактика – это, конечно, своевременное обращение к доктору. Есть риски определенные, возрастные, скажем так. Старше 60 лет пациенты не рутинно, конечно, но в целях один раз хотя бы в год выполнения ультразвуковых исследований сосудов шеи, сосудов нижних конечностей, выполнение кардиограммы, УЗИ сердца, в общем, полное обследование, выполнение всех стандартных анализов предотвращает в дальнейшем эти осложнения. Как правило, большинство пациентов приходит очень поздно, когда уже произошел инсульт, когда уже произошел инфаркт, который уже, как мы понимаем, обследуемся, выясняем, и тогда уже лечение довольно сложнее, с большими рисками, с неизвестным исходом иногда. Все надо делать вовремя, и лучше всего предупредить болезнь, чем ее лечить. А это своевременное обращение к доктору, выполнение всех обследований, которые назначит доктор. Выявленная ранее болезнь, предупреждая ее болезнь, мы можем более-менее качественно жить дальше. Буквально месяц назад впервые в Абхазии хирург Анри Арнаут провел уникальную хирургическую операцию. 60-летней пациентке удалили бляшку в сонной артерии, тем самым уменьшили риск инсульта. Лечение атеросклеротической бляшки на стенках сосудов сонных артерий невозможно с помощью лекарственных препаратов, так как она представляет собой плотное каменистое образование и не способна раствориться. Разрыв бляшки может привести к образованию тромба в сосуде. Часть образовавшегося тромба может отрываться и перемещаться по просвету в мозг, где блокирует кровообращение и приводит к гибели мозговой ткани, ишемическому инсульту. Но благодаря опыту и мастерству доктора Арнаут пациентка может жить и не опасаться инсульта. Из уникальных операций впервые в Абхазии выполнили довольно сложную операцию. Это операция, направленная на удаление бляшки в сонной артерии. Она была сужена сосуда на 90%. Конкретно этой пациентке мы выполнили после полной подготовки и обследования сложную техническую операцию по удалению этой бляшки, называемой каротидной энтерэктомией.
Вот, пациент выписан в удовлетворительном состоянии. Эту операцию проводят с целью профилактики повторного или в конкретном в ее случае пациентка, у нее была уже произошедший инсульт, что повторного не произошел инсульт, вот мы выполнили эту операцию. Мы как рекомендуем пациентке приходить на повторный осмотр после таких операций. Вот как раз буквально буквально недели-две назад она была у нас на обследовании повторном, выполнении УЗИ, что все качественно и выполнено. Пациентка себя чувствует удовлетворительно, все у нее хорошо. Что входит в понятие «хороший врач»? Этот вопрос особенно становится актуальным, когда пациент напрямую сталкивается с некомпетентностью и равнодушием работников медицины. На основании опросов экспертов и консультации с врачами и пациентами врач-хирург Джордж Леметер, автор книги «Как выбрать хорошего врача», выделил 7 основных характеристик. Это забота и искренность, чуткость, знание и умение ими делиться, хорошая репутация, доступность, уважение к вашему времени, квалификация и полномочия. Настоящий врач, я думаю, должен быть в первую очередь это умение сострадать, гуманность, значит, человеколюбие проявлять и, естественно, учиться много, терпения. Это один из самых важных факторов, я считаю, в плане, чтобы стать врачом. Человеколюбие проявлять. Самое главное это. Вы знаете, в нашей профессии о деньгах думать, конечно, это очень плохо. Да, но мы все разные люди, и мы все по-разному воспринимаем ту или иную благодарность от пациента, но я считаю, что самое главное, даже если пациент скажет благодарен и спасибо, то для врача это очень ценно и важно. Вот. Это, естественно, мотивирует человека, что люди благодарны, его мотивирует на выполнение еще больше, отдавать себя в работе по своей профессии. А так, что касается благодарств, да, пациенты есть, которые благодарят в силу наших ментальностей, в силу наших таких культурных ценностей, которые у нас есть в стране, в Абхазии, то да, люди благодарны в плане даже подарков, финансов и так далее. Да. Но я вам с уверенностью могу сказать, в нашем отделении, вообще в нашей больнице, что ни одному пациенту не было отказано даже в бесплатном лечении в зависимости от того, что у нас есть. Чем мы можем помочь, мы всегда помогаем пациентам. Конечно, возможность позвонить доктору в любое время суток в случае необходимости – это еще не все. Очень важно найти врача, которому вы доверяете и чувствуете себя под защитой. Как пишет вышеупомянутый мной автор книги, если вы ищете хорошего врача, сначала ищите человека, который заботится о людях. Желаю всем нам хороших докторов, а еще лучше не болеть. Мы продолжим знакомить вас с молодыми, перспективными специалистами. Берегите себя, я прощаюсь с вами. До новых встреч!